Вот, начал клеить обои. Ламинат уже готов. МДФ стоит в коробе. Вот. Потом поставлю плинтуса и уголки обрамления сделаю. Все это потом скотч уберется, помоется. Начинается поклейка обоев. Потом уже пойдут уголочки обрамлять, эстетика наводиться. Вот так вот. Прекрасно. И тут вот арку начал клеить. Арка вот такая. Ну, арочка. Вот. Арка. Арочку начал. Такую вот клеить. Вот она. Ну что, прекрасно получается комнатка. Великолепная комната получается. Великолепная просто. А какая была, видосы есть на канале.